Всем хорош хавал, вот только вот родные клаксоны у него звучат совершенно слабенько. Можно звук? Ну вот как-то так. Ну и выглядят они, честно говоря, тоже не очень. Вот так вот звучат нормальные клаксоны. Достаточно поставить вот такой комплект клаксонов для ВАК. Правда, вряд ли у вас получится это сделать самостоятельно. Нужно много чего разобрать. Поэтому приезжайте к нам в Китаяну. Мы всегда поможем.